Так, с песнями и угощениями сегодня встречают всех гостей. По случаю Дня учителя традиционная сельхозярмарка превратилась в кладовую ремесел. И хотя овощи и крупы здесь тоже есть, большую часть площадей заняла продукция районных школ и профессиональных училищ. Делегация из Арска вместе с осенними ягодами и травами привезла настоящие произведения искусства – эксклюзивные тюбетейки и колфаки. Это в течение года у нас учителя технологий в основном вышивают, ученики помогают. А это площадка Бугульминского строительно-технического колледжа. Мебель и оборудование для детских садов сделаны руками преподавателей и студентов. У нас уже 3 заказа есть с детских садов. Подходили воспитатели, взяли номера телефонов. Балтасинский район, Рыбнослободский, Кукмарский. Свою продукцию на площадке «Город мастеров» представили училища и школы почти со всей республики. Традиционно профессионально-техническую ярмарку посвятили Международному дню учителя. Здесь есть работы детей с ограниченными возможностями. Здесь есть работы учащихся, которые занимают ведущие места в конкурсах профессионального мастерства. Здесь возможность поделиться тем продуктом, в который вложена душа. И поэтому это самая, на мой взгляд, замечательная ярмарка, которая бывает в преддверии зимы, к которой мы всегда готовимся и запасаемся продуктами на зиму. Система образования, она занимается, у нее своя миссия есть – обучение и воспитание наших детей. И вот в эту миссию мы включаем сейчас трудовое воспитание. Выращенные продукции на своих участках, на своих полях, и еще изготовленные изделия, их огромном количестве, огромное творчество проявляется здесь. Пельмени готовые, халяльные. А это уже традиционная субботняя ярмарка на Батаршина. С ассортиментом лично знакомится председатель Госсовета Фарид Мухаммедшин. О ценах докладывают сами производители. Сегодня это фермеры из Дрожжиновского и Лаишевского районов и предприятия Татпотребсоюза. Очередей, как видим, нет. Продукции в избытке. Картофель по 17-18 рублей за килограмм, лук по 25, капуста 13, сахар по 60. Вообще я порадовался тому объему и номенклатуре продукции, которая продается здесь. От готовой продукции, готовых шашлыков, значит, и плова, до огурцов, помидор, яблок. Цены, да, конечно, вот я с людьми общался, говорят, ну чуть-чуть можно снизить. Кто-то говорит, тяжелее выращивать стало, удобрения подорожали, другое подорожало. Но я думаю, цены достаточно осенние такие цены. Приемлемые. И самое главное, мне вот, кто продавал картошку, говорит, мы посмотрим. Это же базар, говорит, по 18 рублей килограмм продаем. Но если часу к 2 остатки будут, я, говорит, конечно, немножко скину, чтобы все продать и уехать домой. Натуральное масло, сметана, яйца, сыры. Традиционные субботние ярмарки в Казани – огромное подспорье и для самих фермеров, и для жителей города. Помогает, удобно, клиентская база увеличивается, потому что тоже летом на молочную продукцию спрос не очень был большой, не востребованный. Сейчас вот к осени уже реализация увеличивается все с каждым днем. Каждый субботу приходим, что-нибудь мясо выбираем. Тут утку взяли, утка хорошая, такая фермерская. С начала осенних сельхозярмарок производители завезли продукции более чем на 400 миллионов рублей. В Казани торговля проходит на 14 площадках и продлится до Нового года. Юлия Гоголева, Данил Филатов, ТНВ, Казань.